Киргизии празднование властями пятилетнего юбилея так называемой «революции тюльпанов» сопровождается многочисленными выступлениями оппозиции. Руководство страны обвиняется в коррупции и семейственности. От президента требуют снизить тарифы ЖКХ и убрать с ключевых должностей ближайших родственников. И в первую очередь своего сына Максима Бакиева, чье имя в последнее время часто упоминается в прессе в связи с международным криминальным скандалом. Международный консультант правительства Киргизии, американский бизнесмен Евгений Гуревич, объявлен в международный розыск, а суд Италии выписал ордер на его арест. Он обвиняется в мошенничестве, отмывании денег и связях с мафией. Гуревич – известный мошенник, специалист мирового масштаба. Он каким-то образом оказался в Кыргызстане, и под его управление перешла фактически весь актив Кыргызстана. Именно Гуревич до недавнего времени помогал киргизским властям проводить приватизацию стратегических предприятий и распоряжаться государственными активами, в частности средствами Фонда развития Киргизии, который возглавляет Максим Бакиев, сын президента. Клан Бакиева занимается финансами, экономикой, и явно вопросы, связанные с пополнением большого семейного бюджета, для них выходят на первый план. В ноябре прошлого года с подачи отца Максим Бакиев занял пост руководителя ЦАРИИ, Центрального агентства по развитию, инвестициям и инновациям, тем самым получив власть и доступ к большим деньгам. Все, за счет чего бюджет Кыргызстана держался, сейчас пошло на приватизацию. И при этом, надо сказать, прям с молотка, не допуская других инвесторов, так называемое руководство ЦАРИ продает ключевые стратегические объекты государства. Все это контролирует единственный руководитель, это сын президента страны. После того, как мафиозный скандал получил огласку, Гуревич из Киргизии срочно выехал. Средства массовой информации, писавшие об этом деле, были либо временно заблокированы, либо вообще закрыты. В Киргизии на любые формы протеста власть реагирует жестко. 5 лет назад призыв «Долой семью» был главным лозунгом тюльпановой революции. Бывший президент Акаев, которого обвиняли в семейственности, покинул страну. У нового президента Курманбека Бакиева семья оказалась еще больше – 7 братьев и 2 сыновей. Все они сейчас при должностях, а младший Максим Бакиев не без оснований считается богатейшим человеком Киргизии. Воровство, коррупция возведены в ранг государственной политики. Имя Максима Бакиева в прессе связывают с делом о контрабанде ювелирной сети «Алтын», завод который в Бишкеке действует до сих пор, а также с рейдерскими захватами, например, пансионата «Утес». Сначала хозяевам пансионата Андрею Проскуну и Наталье Сиротиной предложили отдать его добровольно. Приезжали люди, которые говорили нам, что типа 50% сейчас отдайте, Максим, а скажем, 50% у вас останется. Получив отказ, рейдеры пустили в ход административный ресурс. На собственников «Утеса» завели уголовное дело. За те 2 года, что они провели за решеткой, пансионат перешел к новому владельцу. Российские депутаты пытались помочь соотечественникам, но безрезультатно. Захват этот был осуществлен в пользу сына президента Киргизии, Максима. Свою финансово-промышленную империю 32-летний сын президента построил за рекордно короткий срок. Его имя упоминалось в связи с приватизацией наиболее прибыльных предприятий Киргизии по подозрительно низкой цене, в десятки раз меньше рыночной. Тендеры тоже все выигрываются только людьми Бакиева. Вот было, по-моему, 17 тендеров на самые крупные предприятия. И все они оказались в руках, так сказать, бакиевцев. И вот очередной скандал. Обвинение Евгения Гуревича в отмывании денег и связях с мафией, и санкция на его арест, выданная судом Италии, для клана Бакиевых стали как снег на голову. Руководство Фонда развития Киргизии спешно расторгло договор с компаниями Гуревича и заверило общественность, что беспокоиться больше не стоит. Запоздалое оправдание, которое вызывает массу вопросов, и в первую очередь к сыну президента Максиму Бакиеву. Впрочем, от него пока никаких комментариев не было. Андрей Иванов, Лилия Парфенова, Константин Барткевич, НТВ.